уважаемые зрители! Сегодня мы говорим о Всероссийском фестивале спорта и творчества, который проводит специальный Олимпийский комитет в Санкт-Петербурге с 23 по 27 декабря. С 90-го года мы проводим такие фестивали. В некоторых участвовало до 10 тысяч участников, в том числе из различных регионов России. И проводим мы эти фестивали на лучших площадках города, театральных и спортивных. В этом году мероприятие проводится онлайн и состоит из нескольких мероприятий. Это открытая спартакиада специальной олимпиады Санкт-Петербурга по футболу, волейболу, баскетболу, боче, пауэрлифтингу, легкой атлетике, плаванию, дартс. В соревнованиях участвует 48 учреждений, около 700 участников. Награждение и итоги будут подводиться после проведения каждого вида спорта, пока мы завершили только плавание. Следующий большой раздел – это 12-й Всероссийский конкурс «Ветер надежды». Состоит он из нескольких мероприятий. Одно из них – конкурс хореографических, вокально-инструментальных, хоровых коллективов и также отдельные исполнители. Проходит он на сценических площадках учреждений. Участвует в нем 24 учреждения, 178 артистов. Следующее мероприятие. Да, и подведет итоги этого конкурса председатель нашего жюри, член Президиума специального Олимпийского комитета Семен Семенович Сытник, заслуженный артист Российской Федерации, профессор школы, ректор школы русской драмы имени Горбачева, лауреат Высшей театральной премии «Золотой софит» и другие члены жюри, известные артисты и руководители творческих коллективов Санкт-Петербурга. Следующее мероприятие – это конкурс театральных постановок, театральной палитры. Проходит он на сценических площадках учреждений. Участвует в конкурсе 12 учреждений и 60 артистов. Подведет итоги конкурса художественный руководитель творческого отдела специального Олимпийского комитета Сергей Русланов. И еще одно мероприятие, которое проходит сейчас в этом зале, это конкурс по художественно-прикладному и техническому творчеству. Называется он «Радуга цветов». В этом конкурсе участвует 42 учреждения. 476 художников предоставили в этом прекрасном зале свои работы. Значит, работ 200. И подведет итоги конкурса председатель нашего жюри Жумубаева Жанна Арсеновна, член Союза художников Санкт-Петербурга, директор галереи «Туман Арт». Итак, итоги будут подведены после 16 часов. Мы встретимся с вами. Ждем встречи. Уважаемые руководители проекта, мы начинаем подведение онлайн итогов 12-го Всероссийского конкурса «Ветер надежды». Слово для приветствия имеет генеральный директор специального Олимпийского комитета, президент Федерации инвалидного спорта Санкт-Петербурга Сергей Владимирович Бутников. Дорогие коллеги, уважаемые артисты, педагоги, члены жюри, руководители учреждений. Очень приятно говорить, хотя необычно говорить, но жизнь распорядилась таким образом, что мы сейчас общаемся только посредством дистанционной связи. Хорошо ли это или плохо, я думаю, жизнь рассудит, покажет. Но, тем не менее, действительно, я хочу от лица Президиума Специального Олимпийского комитета, от лица президента Специального Олимпийского комитета, от себя лично поздравить всех участников этого масштабного проекта. А проект действительно масштабный, хоть и необычный. Мы впервые за 30 лет проводим в таком онлайн-режиме
конкурс «Ветер надежд», театральная палитра, ну и, конечно, конкурс по художественно-прикладному и техническому творчеству. Хочется сказать, что действительно эта неделя была очень насыщенная на наши события. Мы параллельно с конкурсом проводили и проводятся соревнования, поэтому в этих соревнованиях принимают достаточно большое количество участников. Для нас это, с одной стороны, важно, потому что наши ребята, наши спортсмены не оторваны от жизни, они активно участвуют в таком проекте, показывают свой талант, демонстрируют свои определенные физкультурно-спортивные навыки. Ну, вот. Для нас технически это очень сложно, честно сказать, но я думаю, что, в принципе, вот таких технических сбоев за эту неделю у нас пока не наблюдалось. Я думаю и надеюсь, что также параллельно у нас эту неделю шли непосредственно и выступления наших артистов в всевозможных жанрах, шли спектакли, наши артисты тоже демонстрировали свой талант, вот, и я надеюсь, члены жюри по достоинству все это оценят, но тем не менее жизнь продолжается. Я абсолютно уверен в том, что такой формат, вот онлайн-формат мероприятия, жизнь подсказывает, что она будет практиковаться, ну вот, может быть, не так часто, но абсолютно уверен в том, что эта форма сотрудничества, эта форма работы показывает то, что, в принципе, мы можем осваивать технические вопросы совместных конкретных действий и по таким параметрам оценивать и подводить итоги лучших всевозможных конкурсов. Я благодарю абсолютно все учреждения, всех руководителей, которые отозвались на наши пожелания, на наши предложения провести в таком формате эти мероприятия. Мы находимся сейчас в конференц-зале специального олимпийского комитета и видим, что те работы, которые учреждения нам предоставили, они в своем роде уникальны, и члены жюри тоже, наверное, имеют такую сложность и трудность выбрать лучшее, но я считаю, что эта форма тоже очень интересная. Думаю, что она может продолжиться. Есть очень хороший наработанный опыт. Я думаю, что этот опыт между учреждениями, между педагогами, между коллективами тоже будет непосредственно продолжаться. Поздравляю абсолютно всех. Желаю еще раз всем удачи. Главное в этой жизни крепкого здоровья. Стараться избежать проблем коронавирусных заболеваний, ну и остаться в строю и быть участниками всех наших подведений итогов. И я абсолютно уверен, что все по достоинству будут оценены, и всем мы вручим достойные награды от имени Дома РФ, наших партнеров, «Газпром Переработка», «Столото», ЛСР, ну и самое главное, специального олимпийского комитета. Спасибо и всем удачи. Итак, начинаем работу по подведению итогов. Значит, по итогам конкурса хореографических, вокально-инструментальных хоровых коллективов и отдельных исполнителей слово предоставляется Семену Семеновичу Сытнику, председателю жюри. Я просто, дорогие мои друзья, я многих знаю из вас, многих видел в творчестве, в деле, и я просто потрясен. Вы знаете, я работаю в самом главном театре России, в Александринском театре. Он называется Российский национальный драматический театр. Если вам удастся побывать в нем, это большое счастье. И вот у нас 1200 мест. И наш театр
практически не работает. У нас спектакли заменены, и у нас ничего не происходит, потому что артисты болеют. Я работаю в другом маленьком театре, там тоже ничего не происходит. Я работаю в театральном институте, и мы детей отпустили учиться на артистов на онлайн. Ничто не снимается, никакое кино. А наш фестиваль, я в это не верил, просто не верил, что наш фестиваль состоялся. В этом фестивале принимают участие 178 участников из 24 регионов. Как же это произошло? Как же это может быть? Это какое-то чудо. А вообще это не чудо, конечно, это колоссальная работа. Колоссальная работа и ваших педагогов, колоссальное желание вас показаться. И за это вам огромное спасибо. Я рад, что этот фестиваль сегодня состоялся, и сегодня будут оглашены его результаты. Итак, Специальный Олимпийский комитет Санкт-Петербурга, протокол решения жюри всероссийского конкурса «Ветер надежды», 27 ноября 2020 года. Итак, татарский танец исполняет Мария Малютина, театр «Сюрприз», детский дом, руководитель Наталья Игоревна Томилина, награждается гран-при. Вот вы там слышите, там аплодируйте тоже, пожалуйста, громко, громко. Ковбойский танец, танцевальная группа «Радость», детский дом, руководитель Ольга Семеновна Дудина, дипломанты. «Ангел летит» исполняют воспитанники детского интерната номер 5, руководитель Раиса Павловна Ефимова, призеры. «Необычный день» исполняет Мария Богданова, интернат номер 1, «Птица счастья» исполняет Наталья Тихоновна, интернат номер 1, дипломанты. «Восточные сказки» исполняет ансамбль «Солнышко», интернат номер 7, руководитель Татьяна Николаевна Архипова, призеры. «До предела» поют Ольга Кольцова, Денис Завьялов, интернат номер 7, руководитель Павел Витальевич Найденов, дипломанты. «Лисунья» исполняет танцевальный коллектив интерната номер 10, руководитель Ирина Васильевна Кахно, лауреат. «Весну звали» поет Диана Кузнецова, школа номер 3, руководитель Татьяна Васильевна Старчак, дипломант. Не забывайте аплодировать, друзья, не жалейте ваши руки. «Колыбельная» поет Маргарита Яценко, школа номер 3, руководитель Татьяна Васильевна Старчак, призер. Аплодисменты. И вот следующий номер «Конь» поет Алексей Белых, школа номер 131, руководитель Татьяна Васильевна Старчак. Они являются дипломантами и получают специальный приз жюри. «Птицею в небо» исполняет Елизавета Белоусова, школа номер 131, руководитель Татьяна Васильевна Старчак, дипломант. «Русские хлопушки», хореографический коллектив в ритме танца, школа номер 7, Татьяна Николаевна Звягинцева, дипломант. «Дождь на Неве» очень актуально. Правда, сейчас идет снег, но все равно наш город дождливый. Поет Евгения Сергеева, школа номер 22, руководитель Алла Юрьевна Иванова, лауреат. «Нам не все равно», хореографический коллектив «Мозаика», школа номер 22, руководитель Алла Юрьевна Иванова, призеры. Я плохо слышу ваши аплодисменты. Пожалуйста, аплодируйте как следует. «Россия» поет Ирина Стрекалова, школа номер 22, руководитель Алла Юрьевна Иванова, дипломант. «Дружба оффлайн» читает Илори Кевин, школа номер 22, руководитель Алла Юрьевна Иванова, дипломант.
На лавочке хореографический коллектив «Мозаика», школа номер 22, руководитель Алла Юрьевна Иванова, лауреат. 5 минут поет эту замечательную песню Арина Петкевич, школа номер 22, руководитель Алла Юрьевна Иванова, призер. Белый лист. Поют Александр Мостовой, Ирина Стрекалова, Анна Иванова, школа номер 22, руководитель Алла Юрьевна Иванова, дипломант и приз жюри. В Кузнице вокальный коллектив «Забабушка», школа-интернат номер 10, руководители Ольга Иванова, Ольга Ивановна Алексеева, Минхаирова Татьяна Александровна, дипломант. Твори добро. Вокальная группа хора «Радуга», школа номер 37, руководитель Наталья Владимировна Суслова, лауреат. «Маленький принц». Танцевальный коллектив школа номер 37, руководитель Крейдер Людмила Андреевна, дипломант. «Краски Востока». Хореографическая композиция, школа номер 432, руководитель Ирина Алексеевна Китаева, лауреат. Танец лягушат, ансамбль вдохновения, школа номер 502, руководитель Елена Анатольевна Пичукова, дипломант. Внимание, индийский танец, вокальный коллектив «Звонкие нотки», школа номер 613, руководитель Елена Владимировна Воропаева, дипломант и приз жюри. Куда уходит детство? Танцевальный коллектив «Надежда», школа номер 657, руководитель Мария Константиновна Пипченкова, лауреат. «Ой, крапива, лебеда», поет Ольга Щербанюк, школа номер 657, руководитель Кириллова Виктория Вальдемаровна, лауреат. На палубе хор, школа номер 676, руководитель Марина Николаевна Стиркос, дипломант. Веселый танец петрушек. Танцевальная группа Центра социальной реабилитации «Поддержка», руководитель Морозова Лилия Альбертовна, призер. Фантазия на музыку Вольфганга Амадея Моцарта исполняет Федор Титов. Центр социальной реабилитации Московского района Санкт-Петербург, руководитель Руслан Александрович Анин, дипломант. Валенки. Танцевальная миниатюра Пушкинского района, Центр социальной реабилитации и дом и интернат, руководитель Лариса Геннадьевна Подкорытова. Призеры, это призеры. «Осень» исполняет Евгений Букуров, Тульский интернат, руководитель Дмитрий Сергеевич Блинцов. Тула, дипломант. «Сон» читает Оксана Федосова. Тульский интернат, руководитель Дмитрий Сергеевич Блинцов. Призеры. Кантри, ансамбль вдохновения. Армавирский реабилитационный центр. Руководитель Елена Сергеевна Качарова, лауреат. Встреча, ансамбль вдохновения. Армавирский реабилитационный центр, руководитель Елена Сергеевна Качарова. Внимание! Гран-при! Ура! Фантазер. Поют Наталья Алексеева и Алексей Сапунов. Город Новодвинск. Дипломант. Мама. Исполняет Веселов Даниил. Центр социальной реабилитации Красногвардейского района, руководитель Татьяна Викторовна Макарова. Призер. Красный звон, ударно-духовой оркестр «Музыка и мы». Интернат номер 10, руководитель Жуковский Константин Алексеевич, дипломант. Поле чудес. Танцует Ефимов Игорь,
Риткошеева Марина, Центр социальной реабилитации, Невский район, руководитель Матвеева Екатерина Борисовна, призеры. Журавли. Поет Евгений Манойлов, Центр социальной реабилитации, Калининский район, призер. Зимние сумерки, нянины сказки, Некрасов. Читает Яна Мариничева, школа номер 627, руководитель Елена Анатольевна Кузьменко, лауреат. И всем лауреатам, призерам, дипломантам, победителям, получившим гран-при, наши громкие продолжительные аплодисменты. Аплодируем, аплодируем. Ура, ура, ура. Все. Итак, вы прослушали итоги работы жюри по конкурсу хореографических, вокально-инструментальных, хоровых коллективов и отдельных исполнителей. Председатель Сытник Семен Семенович, и вместе с ним работали члены жюри: Шиманаева Людмила Савишна, почетный работник общего образования России, руководитель и балетмейстер детской хореографической студии «Фантазии», действительный член Международного совета хореографов при ЮНЕСКО. Томилина Наталья Игоревна, художественный руководитель театра «Танцы», «Сюрприз» детского дома-интернат номер 1, город Петродворец. Нина Викторовна Бушуева, член Творческого союза работников культуры, зав. Музыкальным хоровым отделом Дома детского творчества Приморского района. Татьяна Романовна Матвеева, почетный работник общего образования России, худрук образцового коллектива спортивного и бального танцев «Родничок». Олег Гранатович Кишишьянц, почетный работник общего образования России высшей категории, балетмейстер. В конкурсе театральных постановок «Театральная палитра» участвовало 12 учреждений, 60 участников, и итоги конкурса подводит художественный руководитель творческого отдела специального олимпийского комитета Сергей Арусланов и его члены жюри. Татьяна Андреевна, раз у нас такая оказия случилась, у нас присутствует хореограф 657-й школы, и, может быть, мы сейчас проведем первое награждение, они у нас заняли лауреата, звание лауреат. Возьми микрофон, пожалуйста. Семен Семенович, вот у нас есть хореограф 657-й школы, и мы просим вас сделать первое награждение. Наталья Певченкова, прошу. Спасибо большое. Не уходите, а делайте фотографию на память. Делайте. Но нужно сказать, что все участники, которые непосредственно приняли участие в этом конкурсе, получат, я имею в виду именно участники, не только руководители, кроме наград, специальных призов, еще специальная награда участникам. Так что мы Спасибо потом вам и большое. медали абсолютно каждый участник. Да, и, Семен Семенович, присаживайтесь. И у нас сейчас будет подведение итогов по театральной палитре. Прежде всего, хочу сказать большую благодарность педагогам, которые в такое тяжелое время, все-таки пандемия, смогли собрать детей воедино и сделать такие потрясающие спектакли, которые я просмотрел. Все эти спектакли были направлены членам художественного совета, были оценены по достоинству. Я сейчас хочу пригласить сюда Елену Николаевну Юдину, нашего председателя художественного совета, который озвучит все результаты. Сюда. Сейчас технически мы в первый раз все-таки сейчас будем приспосабливаться. Прошу.
Этот фестиваль... Снимайте маску. Да? Давайте. Спасибо. Спасибо, что предоставили мне слово. Этот фестиваль очень много значит для наших детей, для наших школ. Практически это одно из новых таких направлений, потому что раньше мы не делали вот так, но поняли, что наши дети очень талантливые, они очень много могут, и поэтому вот эти спектакли каждому учреждению, они были уникальны. Да, жюри оценивало работу и не только детей, но и педагогов, и как спектакль, и номинация «Лучшая режиссерская находка», «Лучший сценарий». Практически тоже хочу сказать, что многие, и, в принципе, большинство учреждений будут, конечно, награждены, но есть и свои победители. Итак, участники городского конкурса театральных постановок «Театральная палитра». У нас принимало участие первое государственное бюджетное учреждение школа номер 22, постановка по мотивам произведения Агнии Барто «Болтунья» набрала 52 балла. ПНИ номер 3, отрывок из рассказа Шукшина «Бессовестный», 93 балла. Школа-интернат номер 68, 105 баллов, «Красная шапочка». Тульский психоневрологический интернат «Пантомима. История самоизоляции», 83 балла. Очень актуально, они молодцы. Печальная канарейка с ЦСРИ Колпинского района, поддержка, 78 баллов. ЦСРИ Пушкинского района маленький гномик, 137 баллов. Также у нас набрали школа 432 Колпинского района, отрывок из спектакля «Снегурочка», 146 баллов. И, наконец, группа победителей. Школа 439 Петродворцового района, 156 баллов, письма с фронта. Психологический интернат номер 1, то ли быль, то ли не быль, 158 баллов. 657-я школа Приморского района, блокада, полотно, 163 балла. Детский дом номер 1, Золотой петушок, 175 баллов. И победитель это нашего театрального марафона, я бы так сказала, это 502-я школа Кировского района «Счастье жить» по мотивам сказки «Дюймовочка», 210 баллов. Также были, конечно же, наши номинации. Итак, номинация «Лучший спектакль» или отрывок из произведения, как вы понимаете, это 502-я школа Кировского района. Аплодисменты, пожалуйста. Лучшая режиссерская работа – это… их совместная работа, 502-я школа и дом-интернат для детей-инвалидов с нарушением. Это номер 1. У них совместный там этот проект. Извините. Номинация «Лучшая режиссерская работа» Пичукова Елена Анатольевна, 502-я школа. Номинация «Лучший сценарий». Здесь это у нас 657-я школа Приморского района. Несколько человек выделены. Пипченкова Мария Константиновна, Кириллова Виктория Вальдемаровна и Богданова Светлана Витальевна. Молодцы. Номинация «Лучшая инсценировка произведения». 502-я школа Кировского района, Пичкова Елена Анатольевна и Чистякова Галина Викторовна, Тульский психоневрологический интернат. Молодцы. Отмечены были также и костюмы. Вы же сами понимаете, ни один спектакль, правильно, не пройдет у нас хорошо, если не будут отличные костюмы. Лучшая художественная работа по костюмам Ахметова Ольга Владимировна, детский дом номер 1. Лучшее музыкальное сопровождение Пичукова Елена Анатольевна, 502-я школа, и Ахметова Ольга Владимировна, детский дом номер 1. Спектакль, не спектакль, вот есть и костюмы, есть и музыка, но нет оформления. И вот номинация «Лучшее декоративное оформление» – это учреждение социального обслуживания, психоневрологический интернат номер 3. Молодцы. И у нас была выделена номинация «Дебют». Когда выступали ребята первый раз, они очень волновались, но у них все получилось. И в номинации «Лучший дебют» у нас несколько победителей. Итак, младшая группа творческого коллектива «Мозаика», государственное учреждение школа номер 22 Невского района,
Школа номер 46 Рим Калининского района, Центр семейного воспитания номер 15, насколько помню, это Пушкинский район, да? ЦСРИ «Поддержка» и школа-интернат номер 68. Молодцы. Дебют удался на славу. Видите, сколько у нас номинантов. Но также были выделены и лучшие актеры, и лучшая актриса. В номинации «Лучший актер» победил у нас Кажен Святослав, ЦСРИ Пушкинского района. Лучшая актриса этого года у нас Наталья Вавилова из ПНИ номер 1. И, конечно, ни один спектакль не пройдет, если не будет актеров второго плана. В этой номинации были отмечены Масяков Николай и Песчанов Петр из Тульского психоневрологического интерната. Конечно же, лучшая актриса второго плана – это Лидия Вароваркина. Поздравляем всех. Мы поздравляем всех победителей и очень надеемся, что и в следующем году вот наше это направление, как театральная палитра, будет продолжаться, будет жить, а вам всем творческих успехов. Еще раз поздравляем всех победителей. Мы старались. Итак, мы начинаем подведение итогов по художественно-прикладному и техническому творчеству «Радуга цветов». Вместе с председателем жюри конкурса работали члены жюри. Это члены художественного совета специального олимпийского комитета Елена Юдина, председатель, и Любовь Ласточкина, Тамара Мирзаева, Елена Мищенко, Ольга Нарцова, Елена Самойлова, Ольга Попова. Кто еще? Спасибо всем, и я предоставляю слово Жанне Жумабаевой. Здравствуйте, дорогие друзья. Я, конечно, не первый раз участвую в таком мероприятии, но очень волнуюсь, потому что в этот раз меня назначили председателем жюри. Поздравляю вас всех с таким праздником, прекрасным фестивалем. «Ветер надежды» – это такая энергия прекрасная, которая... Я думаю, что поможет всем нам справиться не только с пандемической ситуацией, но вообще быть жизнерадостными, активными людьми. И увидев вот эту выставку, так оно и есть. Прекрасные работы. Я даже растерялась, что кого-то выделить, это была очень сложная задача. Но мои коллеги помогут мне с этим справиться и расскажут о победителях. У нас очень много номинантов. Но гран-при мы выделили по одному человеку из каждой области. Да, один победитель. Ну, все расскажут, да, мои коллеги. Поздравляю вас, ребята. В этом году в выставке принимало огромное количество учреждений и было выставлено более 370 работ по 19 направлениям. И я сейчас зачитаю победителей в каждой номинации. Номинация ИЗО «Тонкая мелодия осени», ЦСРИ Московского района. Вышивка. Вышивка крестом «Я и ты», школа номер 17. Лоскутная техника, декоративные подушки, школа номер 18.
Валяние шерстью, зимние посиделки, школа номер 480. Работа с кожей, панно «Закат», ДДИ номер 1. Работа с бумагой, квиллинг «Корабль», школа номер 656. Кунусайк, абстракция, ЦСРИ Пушкинского района. Работа из природного материала, Исаакиевский собор, школа номер 613. Работа с пластилином, картина «Закат», ЦСРИ Пушкинского района. Работа с глиной, рыба-кит, ЦСДИ номер 15. Изготовление кукол и игрушек, балерина, ПНИ номер 4. И работа с деревом, самосвал, школа номер 7. Итого у нас 12 победителей. Внимание, да? Ольга Владимировна Попова назвала в каждой номинации, мы долго, так сказать, дискутировали на эту тему, самые-самые работы, которые заслуживают особых призов. Как посчитала жюри, выходить с такой просьбой нужно на наше руководство. А победителями и призерами оказались все участники. У нас составлен очень большой протокол победителей конкурса. Я могу сказать, что по направлениям, где мой протокол? Так, это только в ИЗО их 12 победителей, вышивка 11, помимо подушек, лоскутная техника 9, иначе буду... Так как у нас представлено 476 участников и 200 работ, то 200 работ прочитать просто невозможно. Кто призер, кто победитель. Валяние шерстью 5 работ победителей только. Работа с кожей, все 5 работ, все они победители. Аппликация из 5 2 победители, остальные призеры. Швейное дело, все работы прекрасные. Работа с бумагой, все направления в этом творчестве удивительные. Работа с бисером, будь то подарок маме, или панно, или ювелирные другие украшения, или изготовление яйца, цветов, все победители. Декорирование, особый вид творчества, когда покупая какое-то изделие или ремонтируя старое, украшая его, это такая нужная вещь, когда мы действительно приспосабливаем нужную тебе вещь к себе и украшаем ее, сохраняем ее, продлевая ее жизнь. Это 8 работ. Новое направление кунусайк, ну невозможно. У нас всего было 3 работы, я прошу их показать. Вот всего 3 работы. И победитель в этой номинации, там, абстракция, вот средняя вот эта вот работа, да, все 3 работы. Конечно, это куклы, изготовление кукол. Все 3 работы куклы у нас. Посмотрите, и семья, и Матильда, и Хильда, прекрасные работы, и игрушки. Покажите вот маленькую, вот у нас победитель среди игрушек, маленькая работа «Котята». Очаровательная работа, ей все очарованы, но хотя все остальные ей соперники. Значит, в номинации «Природный материал» все 8 работ прекрасны, но особо выделили Исаакиевский собор. Работа с пластилином. Все 10 работ изумительные, но особо, вот мы спорили, значит, «Закат» или «Зимний Санкт-Петербург».
И при голосовании предпочтение отдали вот этой работе, так сказать, такой вот целая, так сказать, живописная, можно сказать, работа. И сделана она тоже в технике пластилина, вот размазывание пластилином. Вот ей отдали предпочтение. Ссылка на фронт. Ну, невозможно пройти мимо этой композиции и не оценить эту работу, когда наши дети вот в деревянной посылочке посылали вот такие подарки тем, кто воевал и защищал нашу Родину. Прекрасная работа, а главное, что в ней заняты несколько классов, и все они шили вот эти вот платочки, вязали теплые носочки, и хотя ее послать, может быть, теперь и мало кому найдется, но это вот дань прошлому, дань любви и уважения к нашим защитникам. Работа с глиной, безусловно, такие прекрасные работы, но «Рыба-кит», она получила особое признание. Ну, это все прекрасные работы, начиная рамка или подготовка к Новому году, или вот этот вот прекрасный, изящный сервиз. Значит, то, что касается мужских работ, это, конечно, работа с металлом и работы по дереву. Предпочтение отдали вот этой работе «Самосвал», где все поднимается, открывается. Делали эту работу мальчики Константин Клюевский, Максим Михайлов, Рамиль Рустамов и Владислав Суханов из 7-й школы. Поздравляю. Спасибо. Итак, подведение итогов завершено. Спасибо всем членам жюри, руководителям, начальникам отделов специального олимпийского комитета, спортивному. Денис работает сейчас, проводит соревнования. А Руслану Сергею, творческий отдел. Общему отделу Анастасия Дворникова. И, безусловно, отделу наградной атрибутики, которые не только помогали украсить этот зал, делали наши... Как это называется, Сергей Владимирович? Баннеры, награждения подписывали, но и снимают, и ведут всю нашу работу, и говорят даже нам, что делать. Они прекрасные организаторы. Следуйте за нами, и мы будем рады сотрудничать. Спасибо. Значит, все протоколы будут выставлены на сайт в ближайшее время, и вы сможете ознакомиться, кто у вас победитель или призер. Все видеофильмы, которые вы нам прислали и по хореографии, и по театральной палитре, мы смонтируем и также выложим на сайт. И мы просили, чтобы вы сейчас пока работы не забирали до конца декады инвалидов, потому что у нас будет работать и президиум. 14 декабря. 14, да, поправляюсь. 14 декабря. У нас будет работать и президиум, и придет пресса, и чтобы ваша работа максимально увидели много количества людей. Сергей, скажи, что 14-го и забрать работы, и награждение проведем. Да, 14-го вы можете уже подъезжать, забирать работы. Мы подпишем все грамоты. Мы постараемся подписать все грамоты. Мы подписываем педагогам, а уж детям мы, наверное, не успеем. Мы отдадим вам бланки с печатями, и вы сами уже там все допишете. Ну, пусть Сергей Владимирович закрывает. И Сергей Владимирович. Коллеги, дорогие коллеги, я тоже хочу сказать, Сергей Владимирович, завершающего, ну, я, наверное, меня слышно, у меня всегда голос поставленный, и на месте меня слышит. Я искренне, честно, от всей души еще раз хочу выразить свое восхищение, конечно, в первую очередь руководителям учреждения, потому что вот в этой ситуации мы целых 1,5 месяца только старались совместно объединить общие усилия для того, чтобы организовать такой вот масштабный проект. Он действительно масштабный. Вы поверьте, что ни в Российской Федерации, ни в мире, ни в Европе таких вот вещей вы не увидите нигде. И с точки зрения профессионального подхода, и с точки зрения организационного подхода. Это очень и методические, и научно-методические, с одной стороны, поражает, а с другой стороны, восхищает. Мы должны понимать, что мы достаточно образованные, передовые профессионалы в этом деле. И вот это время пандемическое показало, что мы можем объединяться и решать очень сложные задачи. Конечно, я еще раз хочу
от себя сказать спасибо педагогам, тренерам, те, которые вместе с детьми работали, работают и направляют их умения и навыки. Конечно, если сам педагог не имеет профессионального подхода и ничего-то недопонимает, конечно, ничего не получится. Но то, что здесь мы видим, конечно, это восхищает. Я сам занимаюсь рукоделием, сам люблю это делать. И, конечно, настолько это сделано красиво, со вкусом, профессионально, умно, и сколько здесь и сердца, и души вложено в эту работу, конечно, огромное-огромное спасибо. Это не ценить подарком или наградой и так далее. Это наша жизнь, и мы ее должны улучшать и качественно, и душевно. Вот за это большое-большое спасибо. Ну, формальности мы всегда должны соблюсти, потому что все-таки это оргкомитет, мы подводили итоги. Мы, еще раз повторяю, должны подвести итоги на президиуме. Мы его хотим провести, может быть, в режиме, сначала мы хотели в режиме онлайн провести, сейчас я считаю, что мы не должны в режиме онлайн провести этот президиум, потому что поговорить с людьми, пообщаться, сказать, что нужно сделать, и именно утвердить план на будущее, на следующий год, как мы будем жить с точки зрения физкультурно-спортивной творческой деятельности. Это очень важно услышать коллег. Но я единственное хочу, мы серьезно настроены, чтобы провести, подведя итоги этого удивительно сложного года, год, который заставил нас задуматься над собственной жизнью, над жизнью коллеги, родственника, друзей и так далее. Но я считаю, что мы наперекор всех, как и во время войны, Семен Семенович обсуждали, как медсестры могли с поля боя таскать раненого человека, никто не просил за это ни денег. Это по зову души, это наша Родина, и мы сейчас как раз ее и защищаем все вместе. И мы показываем, насколько мы сильны духом, насколько мы умом понимаем, как это сложно, и мы ведем за собой, конечно, огромное количество наших и спортсменов, и ребятишек, которые в ваших учреждениях. Это очень важно. И поэтому мы хотим подвести итоги еще раз. В этой связи сказать всем спасибо именно на специальном олимпийском балу, который мы согласовали дату, это 25 января. Я абсолютно уверен, что мы это вместе с вами сделаем. Но я бы еще раз хотел попросить членов жюри, наших сотрудников, все-таки, конечно, мы абсолютно постараемся наградить всех тех, кто принимал участие, без исключения. Но вот, это наше уважение к тем, кто участвовал. Но вот, большая просьба, конечно, это должно где-то запечатлено быть. Я и от имени Дома РФ, это их тоже участие впервые, они тоже хотят быть социально ориентированной компанией, тоже поучаствовать вместе. И если бы это было возможно, чтобы мы на президиум специального олимпийского комитета пригласили все-таки тех отмеченных членов жюри руководителей, и мы вручили это не просто так отдать и забыть, а хотя бы, чтобы осталась наша совместная память об этом. Я надеюсь, что мы его через несколько лет этот год забудем, но вот память в фотографиях, память в записях, она должна сохраниться. Поэтому еще раз прошу, Татьяна Андреевна, Сергей Леонидович, и Денису скажу, чтобы если бы во время президиума мы наградили, и это было бы наша дань уважения к нашим педагогам, руководителей учреждений лауреатскими хотя бы наградами, ну и, конечно, победителей вот в выставочных конкурсах. Именно здесь, в этом зале, потому что на фоне вот этих работ, мне кажется, это было бы здорово. Еще раз большое-большое спасибо абсолютно всем. Я уверен, что руководители нас слышат. Помните, что мы вместе с вами, мы единая, крепкая, надеюсь, семья, которая будет дальше продолжать работать, совместно трудиться и совершенствоваться. Главное, наш залог в том, что мы умеем совместно делать такие масштабные проекты, преодолевать проблемы, которые перед нами стоят, и радоваться от этого все вместе. Спасибо всем. Соревнования у нас продолжаются, подведение итогов у нас, еще раз говорю, будут дальше. До 2 декабря, я сейчас еще раз повторяю, это теперь форма такой онлайн будет,
наверное, повсеместно. И сейчас вы знаете все вузы на дистанционном обучении, и студенты. Эта форма сейчас будет привита. Мы будем технически грамотно, научимся делать абсолютно все вместе. И председателям жюри особая благодарность за ваш труд, за ваши подсказки, за то, что вы вместе с нами. Мы очень рады, что вы вместе с нами. Мы гордимся тем, что великие, талантливые люди могут ценить умения и добро тех, у кого такого таланта нет. Но этот талант проявляется через сердце, через душу, через их участие в наших мероприятиях. Спасибо, трансляция закончена. До свидания.